Мы играли 2-1. Считаю, что ребята максимум выложились. Опять же, возвращаться неохота к этим разговорам. Как их можно назвать твари или как, которые принимают такие решения на футбольном поле со свистком, могут поломать или на нет вести всю работу, которую провели весь чемпионат. Играем честно, никому денег не даем. Нам прилагают, даже нам прилагают, мы всех посылаем к чертовой бабушке. Просто обидно, что один человек может перечеркнуть работу всего коллектива. Это, к этому шли ребята. Но такие ошибки делать, как он делает, я не буду их э, говорить, мы их вырежем и выложим на сайте. Как э, такие люди судят пример Лигу еще, куда смотрит это Калина, блин. Я не знаю, что он там решает, случай со своим там. Не буду матом говорить ничего. Итак, ребятам большое спасибо хорошая команда «Гелиус». Единственное, что мне не понравилось, что они с первых минут начали тянуть время, вот эти вот падения, доктора выбегают, чтобы судья по судейству не против, все красиво делал. Там тормознул, там нашел вторую краску, которая вообще не была доценка. Он нырял, а если и нырял, цеплял его В первом моменте на Иващенко фол был в штрафной площадке, красная карточка и пенальти чистейший, но не ставит. Но опять же, это все нюансы. Я говорю, пока такие твари будут судить в черном, у нас Будет ось от футбол на собі. Ну все, в таких умовах чи не опускаються у вас, ваших гравців, руки і звичайно, якщо наступний сезон знову ж таки ви будете вимушені саме проводити перші лізі, чи готові ви одразу поставити завдання на вихід до Прем'єр ліги попри ось такі палки, які ставляться в колеса дуже сильно. Мы никому давать и брать ничего не собираемся. Мы будем играть честно, это наша принципиальная позиция. Если останемся в первой лиге, значит, будем разговаривать с президентом, каким образом будем ставить задачу в первый год, во второй год, в третий. Это вместе будем принимать решения, особенно ему. Если премьер-лига, сейчас последняя игра у Черкас, ну, я, конечно, сомневаюсь, что там что-то может быть интересное. Я единственное, только я еще рассчитываю на честность Полтавы, его президента и тренера порядочного человека, только бессмертного. Если он найдет слова команды, которые не будут на это вестись, то я им буду только благодарен, если они заберут очки у Черкас. Там, где мы видим, где чуть-чуть тяжеловато, там они и теряют. И хочу обидеть команду. Но за этим мы наблюдаем прекрасно. Будет задача, будем решать. Попадем в высшую, либо пример, либо. Я думаю, что не пропадем. После нас все прут. Я стал точно скажу. Николаев попер, авангард Краматорска здесь отобралсочки попер. То есть это нормально, все это футбол. Где-то мы их заряжаем своим, может быть, энтузиазмом, свои это самое футбол. Но то, что мы играем честно, это я вам даю, головное отсечение, Это редкость, так скажу, у нас в чемпионате большая. Мы этим гордимся.